Почему-то так все далеко, тут стол, один стоит, второй стоит, и так, так далеко получается. Я очень благодарю Бога за то, что вижу всех вас здесь, еще кто-то подъезжает, еще ну, несколько человек приедет только утром, завтра. Но для меня огромное благословение видеть вас всех. От Калининграда, мы благодарны Богу, что есть у нас Калининград, и э, до Сахалина, слава Господу, что, конечно, на Дальний Восток там немножко так смотреть, они там в пелене все сидят. Я сама сочувствую, только две недели назад приехала, и на самом деле очень сложно. Я думаю, друзья, что мы уже те, кто бывали раньше на съездах, мы уже привыкли, что мы ну, необычно делаем там регистрации и так дальше. И потому я предлагаю, мы сейчас зарегистрируемся, получим папки, пожалуйста, Оксана, чтобы нам двигаться дальше, найди себе помощников быстренько, раздайте эти папки, дай возможность людям выбрать цвет,